Всем привет! Во второнке, в блоке VR мы добавили новую ветку без слов. Вот она. Значит, в чем ее польза? Например, когда вы звоните клиенту и задаете вопрос любой, там, не знаю, вы принимаете решение в компании, да, и бывает иногда люди подвисают, там что-то вспоминают, и, ну, в общем, всякое бывает. Вот. И бывает очень неправильная ситуация, когда он подвис, то есть он такой думает, молчит, и уходит в ветку, соответственно, всегда в любые слова, независимо, какие он слова сказал или не сказал слова. То есть и там, получается, мы отвечаем: «Алло, я вас не слышу», и так далее. То есть, точнее, отвечает: «Я вас не понял», и так далее. То есть здесь начинается палево, что это робот, что он начинает говорить не в попад, да, когда человек молчит. Вот. Для этого как раз мы сделали вот эту ветку без слов, чтобы если не приходят никаких слов, да, то можно, соответственно, поставить сообщение, нужно поставить сообщение, там, алло, алло, ну, типа, алло, не слышно, вот, и тогда человека можно, соответственно, разговорить. Соответственно, значит, как это правильно делать? Соответственно, мы, значит, вот первое, что мы делаем, мы добавляем здесь блок «Продолжить», пока назначаем любой вообще блок. Так, далее добавляем блок, как раз вот алло, алло добавляем. Так, далее здесь ставим «не нужно повторять». Здесь мы ставим ожидание. Это, кстати, один еще плюсов, например, что мы можем, если человек не отвечает, да, это не значит, что он не целевой, да, в таких случаях просто без этого блока у нас люди бросают трубки или что-то еще происходит не так, да, то есть по факту, может быть, реальная связь потерялась. Поэтому здесь как раз на этом блоке, когда уходим, когда вешаю трубку, когда он после нашего вопроса «алло», да, соответственно, мы здесь можем как раз реально перезвонить. То есть мы не можем, пока не принимаем решение, что это не целевой или какой-то другой. Да? Поэтому можно 2 раза, например, как вариант, ему еще раз позвонить. Так, здесь мы сказали «алло, алло», и здесь лучше поставить, то есть не отсылать его на этот же уровень наверх, сюда, потому что будет тогда глупо, если вы здесь просите, скажете «алло, алло», и потом вернетесь на этот уровень, а он скажет «да-да, слушаю», а «да-да-да» будет у вас какой-нибудь по ветке, в которой там, например, положительный ответ, ну, который он отвечает на вопрос, который вы ранее задавали, то есть это будет некорректно. Вот, поэтому здесь лучше сделать еще одну VR-ку. Так, ну, здесь просто пустой, загрузим блок. Так, дальше. Так, в этом блоке без слов мы уже можем реально повторить «алло, алло» нашу, вот здесь вот, да. Так, на самом деле лучше это посылать на верхний блок. Сейчас объясню почему. Сейчас поставим здесь какой-нибудь блок, на который можно просто ссылаться. Это будет просто такой некий старт. Да? Так, ссылаемся лучше на самый верхний блок. Так, Алло-11, например. Сейчас объясню почему. Лучше сделать. Так, чтобы не посылать его на этот блок, а посылать чуть выше, здесь мы просто сделаем, если мы повторили «алло», там, например, больше 2 раз, то тогда уходим на «перезвонить». То есть отвечаем ему там что-нибудь, я вам перезвоню, я вас не слышу, неважно, да? Чтобы не было бесконечного цикла здесь, да? Вот, таким образом мы еще, кстати, автоответчиками убираем автоответчики, которые Так, в общем, про автоответчики я имею в виду, что когда мы можем, конечно, убрать автоответчики, которые говорят скажите какое-нибудь сообщение, будет записано, это понятно, эти слова мы просто вбиваем и отбиваем вызов. Но когда есть другой тип автоответчика, когда
сигнал идет, и тишина где-то на минуту, да, и вот таким образом мы тоже можем, кстати, отбивать. Повторяем несколько раз алло и отбиваем вызов. Так, значит, мы здесь сделали. Так, это нам не надо, сейчас уберу лишние блоки. Так, вот там вот, где мы без слов, мы возвращаемся на алло, сверху 11, да. Здесь мы, если несколько раз, точнее, чуть ниже, несколько раз повторяется, а потом идет на перезвон. То есть таким образом бесконечно не будет ничего крутиться. Так, если человек ответил, да, любые слова, то здесь надо повторить последний вопрос, ну или перекинуть на последний вопрос выше. То есть если у нас... Ну, здесь, как правило, вот этот вопрос, он начинается со слов какой-нибудь «здравствуйте», еще что-нибудь, да, и потом уже вопрос. Поэтому по-хорошему, ну, или там, ну, то есть повторять именно только один вопрос в конце, чтобы не быть роботом, то есть, ну, как бы не быть совсем, чтобы это не безумно выглядело, да. Вот, поэтому здесь лучше в этом блоке, например, только вопрос. Ну, я сейчас не буду ничего загружать. Здесь только вопрос повторяем, и уже тогда, после этого, после как вопрос задали, последний еще раз, последний вопрос, да, уходим сюда, соответственно, сюда. Просто 11. Так. И вот здесь вот выходим на 11. Так, здесь нам не надо. Так, здесь он, если он начинает что-то говорить, это мы здесь задаем вопрос, да, но здесь уже тогда можно, соответственно, уже поставить блок нецелевой, если он бросит трубку, да, соответственно. Так, ну, у меня такого здесь шага нету, но не важно, отказ поставим, да? Так. Так, и что у нас получилось? У нас получилась такая картина, что сначала, если человек молчит, да, мы здесь считаем, сколько раз повторяем это, да, то есть уходим сначала на блок вот на этот, здесь перепрыгиваем, уходим на этот блок, здесь говорим алло, алло, да, потом мы слушаем его, если он опять без слов, да, если он молчит, то опять повторяем уже отсюда, считаем количество раз, чуть ниже. Если превышает, то тогда уже прощаемся с ним. Вот, если что-то сказал, повторяем последний вопрос и уходим на линию, на которой мы были обратно. Вот. Таким образом, можно теперь убирать такие варианты неловкие, где мы не в попад говорим, нас меньше будут понимать, что мы робот, вот, и, соответственно, будет больше конверсии от робота. Спасибо всем, хороших продаж.